Это абсолютно нормальный процесс. Кашель – это очень сложный симптом. Муколитики – это нормально. Здравствуйте. Меня зовут Елена Анатольевна Самороднова, я врач-педиатр, более чем с 25-летним стажем работы, и сегодня я хочу поговорить о кашле у детей. Во-первых, стоит сразу сказать, что кашель делят на физиологический, то есть тот, который возникает у здоровых детей в течение дня, и патологический, тот вид кашля, который сопровождает заболевания по типу простуды или некоторые другие. Физиологический кашель возникает непроизвольно, как защитная ответная реакция на раздражение дыхательных путей, например, при попадании пыли, дыма, инородных тел. Это абсолютно нормальный процесс естественного очищения дыхательных путей. Он не требует обращения к врачу или приема лекарственных средств. Часто здоровые дети реагируют кашлем на сухой воздух в помещениях, особенно зимой. В таком случае рекомендуется использовать увлажнитель воздуха и проветривать комнату, особенно перед сном. Патологический кашель часто развивается во время инфекционных, вирусных заболеваний. В данном случае кашель служит защитой и способом очищения верхних дыхательных путей от вирусов, бактерий и продуктов их жизнедеятельности, а также избытка слизи, которая накапливается при воспалении. Сухой кашель практически не сопровождается отделением мокроты. Другой вариант – малопродуктивный кашель, когда мокрота отделяется в небольшом количестве или сложно отходит. Сухой кашель может раздражать горло и изматывает детей, особенно когда приступы возникают в ночное время, что существенно ухудшает качество сна. Для влажного кашля, наоборот, характерно отделение слизи, иногда достаточно много, особенно у маленьких детей. Во время простуды часто наблюдается последовательная смена сухого кашля влажная. Так, в первые дни, как правило, мокрота отсутствует, присутствует воспаление, поэтому в основном присутствует сухой кашель. В дальнейшие дни воспаление распространяется на бронхи, и количество мокроты существенно увеличивается. Организм пытается ее вывести, и это проявляется влажно-продуктивным кашлем. Иногда кашель носит смешанный характер. Тогда в его лечении прибегают к средствам как от сухого кашля, так и от влажного. В некоторых случаях комбинированные средства. У большинства детей на фоне инфекционных заболеваний кашель самостоятельно снижается спустя 7-10 дней. Остаточный кашель может сохраняться до 2-3 недель. Это нормально. Затяжной кашель может длиться от 3 до 8 недель. Это связано с повышением чувствительности дыхательных путей после перенесенного инфекционного заболевания или реакции организма детей на стекание слизи по задней стенке глотки. Такой кашель может потребовать приема у врача и уточнения причины. Но если ребенок в целом здоров и его ничего больше не беспокоит, то бить тревогу здесь не нужно. Есть и третье состояние, так называемый хронический кашель. Он длится более 8 недель и требует обязательного посещения врача. Хронический кашель может быть как симптомом бронхиальной астмы, аллергического ринита, а также патологии желудочно-кишечного тракта, гастроэзофагеального рефлюкса. Это состояние, когда содержимое желудка попадает в пищевод, а затем и в дыхательные пути, особенно в ночное время, что и вызывает кашель. Конечно, такое состояние требует дополнительного обследования. При терапии кашля используются средства, которые оказывают противокашлевый эффект. Они снижают частоту и длительность выраженности приступов сухого кашля. Помогают снижать вязкость мокроты муколитики, которые облегчают выхождение мокроты из дыхательных путей. Отхаркивающие средства, то есть те, которые стимулируют образование и выведение мокроты из дыхательных путей, способствуют облегчению состояния при малопродуктивном кашле. Комбинированные средства влияют на частоту кашля и на выведение мокроты. Средства для лечения кашля могут быть как синтетическими, так и растительного происхождения, которые, например, содержат экстракты алтея, подорожника, термопсиса, солодки и другие компоненты. Однако помните, кашель – это очень сложный симптом. Он может быть обусловлен различными состояниями заболеваниями. И правильный подбор терапии требует обязательного обращения к врачу
для диагностики и последующего назначения лечения. Будьте здоровы!